Снег ложился мягким покрывалом на пустынную улицу. Алексей сидел у камина, держа в руках недопитый стакан виски. Сегодня 8 лет, как не стало Анны. 8-е зимнее утро без нее. 8-я ночь, в которой он снова остался наедине с воспоминаниями. Он помнил тот день до мельчайших деталей. Анна пропала внезапно, как будто растворилась в воздухе. Ее искали неделями полиция, волонтеры, поисковые группы, прочесывали леса и берега рек, но тщетно. Надежда угасала, и тогда случилось страшное. На дне реки обнаружили машину. Внутри нашли женское тело, сильно поврежденное водой и временем. Эксперты провели все необходимые анализы и подтвердили – это была Анна. Ему не оставалось ничего, кроме как похоронить ее. Он сам выбрал гроб, сам организовал похороны, сам стоял у свежевырытой могилы, слушая соболезнования. Он сам приходил на кладбище год за годом, принося белые лилии, ее любимые цветы. Время не облегчило боль. Он так и не смог начать заново, не нашел сил изменить что-то в своей жизни. Остался в их старом доме, окруженный вещами, которые напоминали о ней. Когда в дверь раздался стук, Алексей вздрогнул. В такое время никто не приходил. Он встал, подошел к двери и открыл ее. И замер. На пороге стояла Анна. Живая, настоящая. Точно такая же, как в тот день, когда она исчезла. Те же темные волосы, те же карие глаза, те же черты лица, которые он столько лет видел лишь во сне. Только взгляд был странный, наполненный страхом, тревогой и ожиданием. Алексей не мог пошевелиться. Этого не могло быть. Это какая-то ошибка, какая-то игра его изможденного сознания. Но она не исчезала, не растворялась. Стояла перед ним, дрожа от холода, не смея переступить порог. Он шагнул вперед, медленно, будто боясь, что если моргнет, то она исчезнет. Осторожно протянул руку, кончиками пальцев коснулся ее щеки. Кожа была теплая, живая. Алексей не спрашивал, как так вышло. Он не думал о том, кого тогда похоронил и почему экспертиза ошиблась. В этот момент это было неважно. Анна вернулась. Он крепко обнял ее, вдыхая такой родной запах ее волос, и впервые за 8 долгих лет почувствовал, что снова живет. С того дня они были вместе. Прошлое осталось в прошлом, а впереди у них была жизнь, которую судьба неожиданно подарила им заново. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.